Но зубами скрипеть как будто это не настолько травмирует твоего соседа по кровати, насколько храп. Ну, лично меня. Храп может заебать. А вот, ну, скрипишь и скрипишь, блядь. Я тем более засыпаю всегда под что-нибудь. Если в соло у меня всегда играет что-то на телефоне, какой-нибудь YouTube, еще что-то, я смотрю какие-то видосы, блядь. Если я с кем-то, я просто наушник один себе въебываю и в нем сплю. Ну, даже мало приятного говорит. Да мне кажется, я даже не пойму. Вот ты мне если, типа, не сказала бы никогда, что ты скрипишь зубами, и вдруг рядом бы заскрипело, я не знаю, блядь, подумал бы, что вода по трубам бежит какая-нибудь, нахуй, или еще что-нибудь, блядь, дом ходит просто.